Всем привет, с вами снова я, Денис Сергеевич. И прежде чем вы начнете смотреть вторую серию сериала «Один день с фармовозом», хочу вам предложить социальный проект грузоэкспресс.ру. Этот сайт сделал лично я. Для чего он создавался? Для того, чтобы все нормальные перевозчики могли обмениваться грузами между собой. То есть, например, мне кто-то позвонил, каждый из нас, бывает, что выезжают там в рейсы, еще куда-то ездят. И им звонят грузоотправители. Предлагают различные грузы по нормальным ставкам. Вот. А мы такие грузы, бывает, что взять-то и не можем, так как мы находимся вдалеке от места загрузки. И вот именно такие грузы я предлагаю размещать на этом сайте. На этом сайте есть группы, также вы можете создавать свои группы, обсуждать любую тему и делать все, что угодно. Все полностью абсолютно бесплатно, и всегда бесплатным оно и останется. Если кому интересно, заходите на этот сайт, размещайте свои машины, размещайте объявления, вступайте в группы, создавайте свои группы. Ну что, приятного всем просмотра! В странах СНГ на рынке грузоперевозок творится полный беспредел. Дармовозы не умеют считать, что такое дебит и кредит, им никто не рассказывал. И поэтому возят грузы по любым низким ценам. Тем самым приносит большую выручку грузовладельцам. Докатились до того, что когда возвращаются из рейса домой, сами себе должны остаются. Так и работают дармовозы уже несколько лет, занижая ставки, чтобы груз другому не достался. Ой, бля. Что, блин? Разгрузили мы машину. Разгрузили мы, значит, машину, едем уже домой. Вот. Даже немножко вроде заработал. Что-то там посчитал, где-то 30 рублей. Чистыми должно остаться 30 рублей. А проехал я где-то километров 500, что ли, если не больше. Вот, еще 500 надо обратно пилить. Выхватил я в этот раз халявный грузик. Реально аж 30 рублей осталось. Наверное, жена довольная будет. Твою дивизию. Сука, пляшка их прилетела. Да не ты мне дома. Давайте проедем. Твою ж дивизию, а? Все, короче. Кино, наверное, больше не будет. Надо что-то делать. Интересно, а сколько будет стоить эвакуатор? Короче, жопа полная. Добрые люди дотянули меня до гаража. Ехал я обратно, хрен доехал. Стукнул в дверь. Какие будут с твоей стороны соображения, что будем делать дальше? А я что сделаю? Ну как что? Давай подумаем, как будем восстанавливать машину. Не знаю, ты думай. Ну, есть идея, в принципе. Какая? Ну, более-менее такая толковая. Какая? Давай кредит возьмем.
Сколько? Ну, я думаю, хотя бы долларов 500. Оплатить чем? Ну, если взять на 2 года, например, такой кредит, или на 3 в лучшем случае, если, конечно, повезет. Ну, будем там рублей по 20, по 30 в месяц, короче, говорится, да. Таких кредитов не бывает. 20-30 рублей в месяц ложить. А сколько? Не знаю. Тебе дадут с твоей зарплатой кредит? Так давай на твою зарплату оформим. А зачем нам ее оформлять? Ну, у тебя же стабильная зарплата, как-никак. Ты же официально на работу ходишь. Ну и что? Ну, и у тебя оформлен. У тебя же как раз, наверное, получается. У меня-то получается, но ты на меня не смотри. Короче, ты помогать мне не будешь. Нет, конечно. Вот жалко. Надо что-то думать. Думаю. А то хана бизнесу. Ах, пойду, может, в компьютере поковыряюсь, что-нибудь полезное найду. Давай. Может, там какой-нибудь совет дельный напишут. Что ж такое придумать, чтобы по-быстрому заработать денег? Так, надо что-то написать такое, поисковик, чтобы получить какой-нибудь более-менее дельный совет. С чего ж начать-то? Ну, давай так напишем. Как по-быстрому заработать денег? Так, хреново туча, блин, ссылок выскочила. Давай посмотрим. Заработок на кликах. Ага, что это за хрень такая? Угу. То есть, если я буду нажимать на каждую из этих ссылок, а этих ссылок максимальное количество в день дается не больше 30, то я такими темпами лет так через 10 заработаю себе на двигатель. Не вариант. Смотрим дальше. Заработок на задание. Ага. Написать комментарий, добавиться в группу. Смысл такой же. 10-15 лет и я заработаю себе на двигатель. Не подходит. Ага, вот статейка какая-то интересная. Вспомните, что вы умеете делать, и превратите это в бизнес. Блин, интересно. Что ж я еще такое умею делать? Помнится мне, я когда-то отучился от центра занятости на курсах каменщика. Ага. Может, реально попробовать себя в качестве строителя? А может быть, это и идея. Надо попробовать. Да. Стройка, стройка. Все строишь и строишь. И никак не достроишь. Блин, еще все это убрать каким-то боком. Где вообще вот найти бы человека, который бы взял это все, построил за меня? Нигде ж такого нет. Опа, кто это такой? Ага, пойду-ка посмотрю. Да. Эй, человек! Стой, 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 стой. А что это ты строил все? Да. Ты что, все строишь? А дорого? Да не очень. Я много не беру. Точно много не берешь? Ну, я так, чтобы всем, как говорится, приемлемо было и всех все устраивало. Да, слушай, мне надо дом тут построить. Ну, Построишь мне дом? а что надо? Ну, надо много блоков положить. И еще по мелочи всякой работы наделать. Я думаю, договоримся. Да, тогда пойдем. Пошли.
давай чайку, кофейку хоть попьем. Ну, давай. А то, видишь, блин, отопления толком нету, что-то холодно тут у меня. Да я вон сам уже третий час Ну, ходил. ну, сначала с блоками разберешься, потом будем тепло делать. Ты же пока работаешь, греешься, правильно, шевелишься. А я уже потом курточку делаю. Вот. А чем ты вообще? Ты вот строитель, да? Вот, строишь все. Ну, Как я, с бригадами как-то все ходят, а ты что, ну, я как бы очень давно, не помню сколько лет тому назад, самое, как это называется, не то чтобы я там профессионально учился, а прошел курсы от центра занятости по каменным работам. Короче, на каменщика немножко поучился. Вот. Поэтому как бы знаешь, в общем. То есть ты квалифицированный специалист? Ну, грубо говоря, да. Но сейчас я этим занялся, как бы только вот буквально, можно даже так сказать, только сегодня. Почему? Ну, я же сейчас вот как бы я строитель, но я же как бы уже и не строитель, Пошло. я же грузоперевозчик все-таки. А где твоя машина? Машина стоит возле гаража. Вот. Короче, кирдыки пришел. Почему? Ну, грузы-то я возил, Ну. много возил, и часто возил. Машина была куплена еще не новая, не из салона, бэушная, как-никак 94-го года, сколько ей уже годов-то. Правда, чуть младше меня, но все равно уже старенькая. Вот. Двигатель не выдержал нагрузки, ну, короче, стукнул. Вот. Так ты ж много возил, у тебя, наверное, денег много. Что-то новый двигатель не можешь купить. Ну, как-то вот не получилось купить, потому что порой даже на зарплату, как говорится, там То какая? не набегало, можно Так ты ж так много сказать. возил. У тебя же было много грузов, ты много возил, должна быть большая зарплата. Ты уже должен был новую машину купить. Ну, у меня был план наработать клиентов, Ага. ну, хотя бы человек 50. Ну, чтобы они мне часто вот звонили, часто обращались, чтобы меньше на рекламу денег тратить. Вот, поэтому я ездил по самым низким тарифам. Вот, все хотел вот наработать клиентов, вот. Ну, как бы они так были уже, некоторые даже вот уже и наработаны, и звонили часто, обращались. Но вот цену, блин, так и не получилось у меня поднять. Я вот решил, чтобы машину отреставрировать, вспомнить старое и немножко поработать строителем. Так вот, когда ты поработаешь, что ты будешь делать? Ну вот поработаю, куплю себе двигатель или куплю, даже еще выгоднее можно сделать, купить донор точно такого. То есть я еще за деньги, те, которые можно купить двигатель, я еще куплю себе кучу запчастей, и я еще смогу минимум год возить грузы. Так отсюда ты будешь понимать? Ну, как пойдет, тут, как говорится, не зарекайся. Понятно.
Ой, грузы было намного легче возить, чем этой стройкой заниматься. Ебическая сила. Реально грузы легче было возить. Ну что? Ну, последний положил. В принципе, все дыры тебе тут залепил. Так ты такой быстрый, ты такой умелый. Пойдем еще что-нибудь сделаешь? А что там еще есть? Ну, мне надо еще там с отоплением немножко наладить. Ну, давай еще отопление захерачим. И у меня, слушай, у меня почему-то толчок не смывает. Ну, Разберешься? ну, как говорится, наш подстрел везде поспел. Думаю, что-нибудь придумаем. Слушай, в общем, тут такая вот фигня. Ну. Вот я хотел в толчок сходить, тут вот нажимаешь, и что-то ни хрена не происходит. Надо что-то вот разобраться, я не знаю, может быть тебе поможет ключ. Давно такая проблема? Уже неделю. Блин, как вы справляетесь? А под забор. Забор соседям? Да. Это уже чересчур. Ну что, как? А, погоди. Во! Ого!
Это же все меняет суть, да ты мастер. Да. Слушай, пойдем там еще кое-что сделаешь. В общем, тут смотри, у меня что-то холодно как-то. Вот. Давай посмотрим, сколько. Что-то, вот, видишь? Каких-то 8 градусов. Надо с этим что-то сделать. Сможешь что-нибудь сделать? Пошли пробовать. Ну что тут? Это что-то, как говорится, теплый пол что-то отключенный был. Да. Да. Я тут тебя накрутил, теперь вообще кипяток сейчас включусь. Да? 30, да. Блин, так слушай, так надо пойти это попробовать, потрогать что-нибудь. Пошли посмотрим, что градусник показывает. Сейчас. Все горячего. Ну, отлично. Вообще кипяток. Ну давай посмотрим. Что-то как-то жарковато становится, да? Ну что-то я смотрю, он перебрал, наверное, лишнего. Что-то уже он аж Ох, ё! 30-ка, блин. Я чувствую, пора раздеваться. Ага. Вот это ты мастер. Вот это тебе спасибо. На все руки молодец. Я думаю, фронт работы выполнен. Более чем. Здравствуйте. Ну что, слушай, спасибо тебе. Надеюсь, ты за этот день не сильно устал. Знаешь, бывали дни похуже. Небольшая благодарность. Может, останешься еще поработать? Ох, что-то как-то интересно даже. Блин, машина столько денег не приносила. Так может, останешься у меня? У меня еще вот столько работы. Ну, как-то сильно резко себя так нагружать тоже особо-то, как говорится, главное не переусердствовать. Надо как посовещаться дома. Ты сегодня работаешь? Пойду. Не на чем ездить. Пешком? Пешком пойду. Ну ладно, удачи тебе. Если что, звони. Ну, короче, вот съездил я заработки. Заработал, короче, я себе на двигатель. Вот, смотри. Тебе сколько баблишка, подожди. Где ты так заработал? Обалдеть. Ну, я ж полезный совет в интернете нашел. Вот. Ну, Там было сказано: вспомни, что ты еще умеешь делать. Вот я и вспомнил. и что ж ты умеешь делать? Ездил я, короче, поработал немножко строителем. Куда ты съездил? В Москву? Нет, А куда? здесь неподалеку вниз катался. Так тебе заплатили за неделю столько? Да. Так а зачем тебе грузоперевозки? Ну как зачем? Это же все-таки бизнес. Какой это бизнес, если там денег нету? Тут за неделю заработал больше, чем за 3 месяца в своих грузоперевозках. Ну я что-то, если честно, за эту неделю-то и заманался больше, чем в грузоперевозках, ты говори. Конечно, это же не сидеть и не рулить, а работать надо. Ну так и я про то же, вот и думаю, что надо купить, значит, чтобы было более-менее выгодно вложенные деньги, не двигатель, а донора. На доноре приехать, снять с него двигатель, и еще вот так вот запчастей на целый год хватит. А там потом посмотрим, как дело пойдет. Так а может, ну их нахрен эти грузоперевозки? Лучше строительством заниматься, бабки зарабатывать, а не смотреть и не бегать спрашивать, когда у тебя зарплата? Ну я вот пока вот сомневаюсь 50 на 50, но вот думаю все-таки попробовать в последний раз, как оно получится. Вдруг в этот раз проканает более-менее заработать денег на этих грузоперевозках. Сомневаюсь. Снимаем обзор видеомашины Дениса, блядь, ёпта. Машина супер. Почти целая. Может даже и ездить будет. Купил разно, еще одно. Живого, блядь, нету нихуя. Кроме колес, нахуй. Шпаклевки, блядь.
300 килограмм, нахуй. Ну вот вы и досмотрели 4-ю серию сериала «Один день с дармовозом». И если вы ее досмотрели до конца, я могу предположить то, что вам нравится этот сериал. И если вы хотите, чтобы 5-я серия сериала «Один день с дармовозом» вышла быстрее, чем вышла 4-я серия, то поставьте максимальное количество лайков. И также, те, кто не успел еще подписаться на мой канал, подпишитесь, чтобы не пропустить следующую серию. А также вы можете в комментариях написать любые предложения, либо какую-нибудь историю, связанную с дармовозами. И, возможно, я по какому-нибудь одному из комментариев сниму какую-нибудь серию. И еще, если вы не дармовоз и не считаете себя дармовозом и никогда не были дармовозом, либо были, но исправились, вы можете пройти по ссылке внизу в описании под этим плеером на сайт Ассоциации Союза перевозчиков 8 регион.бай. И уже скоро вы сможете улучшить свой транспортный бизнес благодаря Ассоциации Союза перевозчиков. Более подробная информация, что такое 8 регион, вы узнаете на сайте. С вами был Денис Сергеевич, и до встречи в следующих выпусках.